Всем огромный привет! Привет из Германии! Посмотрите на эту красоту среди весны. Сегодня 21 апреля, 24 год, воскресенье. Раннее утро, уже 8 часов, начало 9. У нас вот такая вот погода, все изменилось за ночь. Выпал снег, да еще какой! Вчера было красиво, тепло, сухо, все у нас расцветает. Посмотрите, тюльпанчики, хорошо, что они не замерзли. Дорога выглядит вот так, вся в снегу, нужно чистить. Дорожку муж уже почистил, и вот мы тут гуляем с внучкой. Посмотрите на эту красоту, конечно же, красиво, воздух свежий, но как жалко деревья мои. Сирень, она вся в цветах. У меня сиреневая сирень и белая. Вот посмотрите, как наклонились ветки от тяжести снега. Вчера мы сидели здесь на террасе. Была прекрасная погода. А сегодня снег. Видите, как все меняется. Как все быстро меняется. Но что делать? Будем ждать снова тепла. Будем ждать хорошей погоды. Главное, чтобы ничего не сломалось под такой тяжестью. Будет, конечно, жалко. Вся сирень была в цветах. И также цвели у меня тюльпаны. Ну вот они стоят из-под снега. Выглядывают. Видите, сколько много снега. Вот такие вот шутки природы. Вот. Сколько много снега, снега намело. Все в снегу, абсолютно все в снегу. Не капут. Не капут. А какая у вас погода, дорогие мои? Это мой маленький огород. Здесь уже растет чеснок. Я его посадила под зиму. И лук, тоже зимний лук. Все в снегу. А это дерево, вишня, она вообще упала от тяжести. Молодое деревце. Это соседское дерево, оно большое. Снег прям падает с него. Это моя внучка упала, тоже балуется. Конечно, детям все в радость. Так что вот такая вот погода у нас. Конечно, смотреть... одно удовольствие. Да, ребенок радуется снегу, катается на велосипеде. Я вам показываю, какая разница. Вот вчера была такая хорошая погода, цветы у меня стоят, а сегодня все в снегу. Красивый мой тюльпанчик, такой махровенький, тоже выстоял. Дорога вся в снегу, все в снегу.